Ну что, посоревнуемся, забатлим вот эти два роутера. BE7000 от Xiaomi, BE10000 от Xiaomi. Я вам обещал именно битву. И битву будет по покрытию и по скорости, конечно же. Давайте расскажу сначала методологию, а потом мы с вами посмотрим, сколько они чего дают. Но есть у нас один момент. Мы будем тестировать это на нашей студии. Студия у нас 160 квадратных метров. Мы находимся здесь. Вон они, те роутеры стоят. Первый тест будет проходить здесь. Мы будем проводить тест в 5 ГГц, 160 МГц, само собой. И будем проводить тест не только здесь. Мы будем его проводить в самой дальней точке и будем проводить на другом этаже. При этом, знаете что, ссылки на эти роутеры, на проверенных продавцов, лежат в описании под видео. Потому что, когда мы дойдем до конца, до сравнительной характеристики уже и полученных результатов, вы немножечко удивитесь. Потому что я сделаю вам специальную табличку, и вы немножко удивитесь, потому что роутеры, по сути, имеют разную цену. Но на момент съемки этого видео семерка стоит $142, а десятка стоит порядка 280. Так вот, насколько семерка хуже? Или может она лучше? Мы все это узнаем в этом обзоре. Так, ссылки я уже говорил в описании под видео. Так что, поехали, наверное, да? И подписываемся. Подписываемся вот здесь, где-то тапаем, подписываемся. Все, поехали. Ну и что, сначала проверяем Xiaomi 10000. Конечно же, тестируем его как флагман. И здесь у нас обычно там больше 1,7 на загрузку в среднем. И на выгрузку больше 2 не занимало, не показывало. Ну давайте смотреть, что у нас сейчас получится. Ну, видите, равномерно опускается до 1,7. Смотрим, тут даже получилось 1,8, ну да ладно. Это очень все хорошо, все красиво. Будем брать все равно средние серии тестов. На 2. Это я вам просто показываю, чтобы вы понимали. Все равно мы будем вписывать средние цифры тестирования. Есть. Теперь мы сразу же смотрим по Wi-Fi анализеру. У нас канальная скорость 2,8. Сейчас он пересчитает dBm. Перемеряет возле самого роутера. Базово у нас минус 22 dBm, ну минус 18, даже минус 16. А если к нему, мы все равно, понимаете, нам нужно получить процент падения. Нам не нужно получать там какие-то точные замеры dBm. То есть минус 20, минус 21, пожалуйста, записали. Хорошо. Теперь 2,4. Канальная скорость у нас на 2,4 688 мегабит. И базово у нас тут, конечно же, он показывает замерчик где-то минус 6 dBm, но это такой себе показатель, очень-очень относительный. Переключаемся на 2,4, давайте, Asus 2,4, хорошо, и стартуем 2,4. Здесь мы получаем, тоже у нас в серии тестов, в среднем 400 мегабит он показывал, возле роутера. Сейчас ждем, 411. На 336. Все, поехали дальше в другую зону. Самая дальняя точка, зона 2, самая дальняя точка нашего офиса. Начинаем с 2,4 ГГц. Мы видим у нас здесь, пожалуйста, скорость 200. Это наглядно, мы все равно среднюю будем вписывать, потому что у нас целая серия тестов. 260, 248. Так вот, 248 средняя на... Сейчас смотрим. Ну-ка. Здесь уже само собой ему приходится добивать до 136. Канальная скорость у нас так и сохранила 688. И мы сейчас перемеряем. Здесь получили минус 36, минус 37 dBm. То есть уменьшилось, конечно же, покрытие. Даже минус 39 напиши. Минус 39. В пятерочке ГГц у нас получилось. Сейчас он пересчитает dBm минус 48, пересчитывай. Минус 50 и минус 53. То есть даже минус 50, минус 51. И, кстати, канальная скорость у нас так и остается 2,8 для 5 ГГц. Перетестируем на 5 ГГц. Смотрим. Получаем с вами здесь очень неплохой результат, кстати. 1,5. Слушай, 1,5. А было сколько? Не помнишь, да? 1,459. Ну, примерно то же самое мы получили. 1497 на 872. Это то, что вы видите. Пошли на
другой этаж, получается. Так, мы сейчас на нижнем этаже нашего офиса. Фигачим, грубо говоря, в 5 ГГц, получаем 1300. Ну, здесь будет на отдачу хуже, потому что расстояние дальше, хотя роутер мощный, сам по себе телефон европеец, и он должен мочь добивать. То есть, почему был выбор именно европейской версии телефона, а не китайской, потому что на китайской мы бы с вами получили тут вообще 2 на 2 в любой точке нашего города. По факту, давайте 1283 на 728. Смотрим по радиусу покрытия. У нас, сейчас он перемеряет его, минус 56 на другом этаже, на минус 58. Ну да, снизилась. Кстати, здесь канальная скорость уже 1152, запиши, пожалуйста. А 2.4 у нас здесь показала минус 42 дБм. Хорошо, давайте мы сейчас еще 2.4 переверим на скорость и будем уже на семерочку переходить. Мне очень интересно, что там семерка покажет. Так, пробуем в 2.4 диапазоне. Ну, здесь ожидаемо хорошо. Вот ожидаемо хорошо, до 50% падения, это вообще отлично. Для 2.4 189 на, это средняя. Сейчас мы с вами посмотрим. На 114. Ребята, семерка ждет. Пошли к семерке. Ну, а теперь семерочка, видите, подключили. Те же самые условия, все то же самое. И начинаем с теста скорости. 5 ГГц, 160 МГц, прямо возле роутера. Видим, что у него базовая скорость немножечко выше, чем у десятки. Средние показатели, сейчас посмотрим, 1883. Ну, мы, само собой, в сам тест мы напишем среднее по серии тестов. А на отдачу 2.100. Давайте 2.100. Нифига себе, слушай, тулит, а. 2.125. Смотрим базовые у нас коэффициенты усиления. Смотрим 2882 канальная скорость. И здесь у нас базовый, слушай, сейчас 18, был 21. Сейчас 18, был 21, будем среднюю тоже выводить. Минус 17 даже. Теперь 2.4 ГГц, переключаемся на 2.4. Смотрим в 2.4, у нас канальная скорость здесь меньше, 573 мегабайта в секунду. А здесь у нас с вами получилось минус 23 коэффициент. Кстати, немножко хуже, чем у десятки. А нет, смотрите, все, провалилось, пересчитала. Минус 11, минус 12. Все. Так, пробуем базово тест возле роутера на 2.4 ГГц. Здесь будет изначально скорость чуть-чуть ниже, чем у десятки, потому что у него изначально канальная скорость ниже. Но вот коэффициент падения, вот это будет, блин, интересно. Я вам серьезно говорю. Очень интересно. 343 на 224. Пошли в самую дальнюю точку. И прямо здесь мы начинаем с 5 ГГц и получаем вот такие вот результаты. О том, что они изначально выше на той же точке, это мы знали. Потому что у семерки коэффициент падения намного ниже, чем у десятки. То есть, если вы хотите максимальное покрытие, то семерка лучше изначально. Ну, давайте мы потом, это уже, чтобы не быть голословным, потом еще в табличке мы с вами посмотрим конечные, скажем так, показатели. Давайте 1435 на 1016. При том, что сам по себе коэффициент падения, смотрите, сейчас мы 5 ГГц выбираем. Вот он, сейчас он пересчитает. У нас так и сохранилась канальная скорость 2882. И у нас получилось минус 48 дБм. Теперь включаем 2,4 ГГц. Подключилась. Смотрим на коэффициент падения. Сейчас он его пересчитает. Так, здесь 573 мегабита на секунду канальная скорость. И коэффициент падения он пересчитал до минус 43, минус 44 даже. И тестируем ту же самую скорость в 2,4 ГГц. И все, вот оно пошло. Там сначала был кое-какая просадка, скорее всего, какой-то роутер помешал. Все равно мы делаем серию тестов. 257 на
100, там, 80, ну почти на 200. Дело в том, что тут надо серию переделать, потому что была просадка. Мы всегда делаем серию тестов для того, чтобы получить какой-то ровный результат. 257 на 127. Ну это не столь суть важно. У нас-то серия тестов сохраняется. Пошли на другой этаж. И тут сразу мы начинаем тестировать 2,4 ГГц, не отходя от кассы, скажем так. А здесь мы уже видим совсем другой результат. Сейчас мы 217 получили на... Давайте на 200, ого, на 106. При том, что коэффициент у нас, смотрите, канальная скорость сохранена, коэффициент падения минус 50 дБм. То есть мы рассчитываем таким образом, будем коэффициент падения. В 5 ГГц, надо же переключиться на 5 ГГц. Тут у нас чуть-чуть интересней в плане, в сравнении с десяткой, объясню. Потому что у нас здесь канальная скорость 1729, а в десятке здесь было 1100 с мелочью. То есть вот такая вот ситуация, даже поднялась 2,8. Даже поднялась 2,8. Ну, есть как есть, я показываю всю правду. Давайте стартуем тест 5 гигагерцовой сети и ждем. Смотрите, что у нас здесь получается. Почти 1,4. Ну, 1300 с мелочью. Сейчас посмотрим, что получится по среднему. 1355 и на отдачу у нас 639. Ну что ж, ребятки, пошли подводить уже с вами, подбивать итоги. Ну что, друзья, будем подбивать итоги. А дайте мне листик с показаниями со всеми, чтобы люди понимали, что здесь не единичные показания, а целый ряд показаний, которые мы сбивали в среднюю. Короче, вот у меня целый листик, весь исписанный мелкими шрифтом. Это писали, кучу тестов делали. Но, в общем-то, у нас есть с вами сравнительная таблица уже результатов и есть сама по себе сравнительная таблица роутеров. Как я вам и обещал, мы сейчас с вами сделаем небольшое сравнение. Итак, если учитывать то, что у обоих, допустим, роутеров история самых мощных, вернее, репутация самых мощных по дальности, и, конечно же, это китайские версии, только китайские версии 30 dBm, в BE7000 стоит Qualcomm IPQ 9554, 4 ядра Cortex A73 по 1.5, это Networking Pro 620, то уже в десятке стоит IPQ 9570, Networking Pro 1220 платформа, 4 ядра Cortex A73 по 2.2 ГГц. И даже вот выделенный NPU стоит в десяточке по 1 ГГц, двухъядерный. В семерке, честно говоря, не заявлен отдельный, возможно, интегрирован. По памяти, конечно же, десятка лучше, 2 гигабайта, вот я даже отмечаю, 2 гигабайта оперативной памяти именно RAM. И тут у нас еще, знаете, чего есть? У нас по флешу, да, по рому 256 ESMT, но некоторые ресурсы заявляют, что есть 128, я специально для себя это выносил. Во всем остальном они практически одинаковые, кроме того, что максимальная теоретическая скорость в 2.4 1147 в BE7000, а 1376 в BE10000. И как это укладывается в те цифры, которые мы получили, там, например, теоретическая скорость была 688, 573. Я вам объясню. Во-первых, это суммарная теоретическая скорость, во-вторых, ваш модуль должен тянуть общую скорость, и мы показываем правду. То есть у нас был коннект именно такой. Изначально он меньше в 2.4, само собой. Сравнивали мы конкретно 160 мегагерцовую сеть, которая у нас идет на верхних каналах, на каналах в 5,8 ГГц. Для тех, кто не знал, 5 ГГц это не значит, что он 5 ГГц ровно. Нет, есть 5,2 ГГц, это которые у нас 80 мегагерцовые работают каналы, и есть 5,8, которые работают уже с каналами в 160 МГц. Даже формула MU-MIMO не отличается, 4/4 в любом из диапазонов. И тут у нас выступает. А в чем же разница у нас получается? А у нас получается в амплиферах, это усилителях сигнала 8 на семерку, 12 на десятку, но фактические результаты. Давайте уже перейдем. Дело в том, что, как мы брали тест, мы брали среднюю, допустим, там 3 замера суммировали, делили на 3. У нас получилось, что семерка при канальной скорости 2880, а на этих роутерах ее больше не будет на одно устройство. Семерка имела возле роутера больше скорость 1845 на 2089 в среднем, на загрузку больше, на выгрузку меньше. Это я все отношу к пределам погрешности, хотя 100 мегабит это уже даже трудно назвать пределом погрешности.
И тут у нас уже, это вот именно зона роутера, в 2.4 само собой у нас десятка там лучше, конкретно лучше, 414, 331 против 349, 233, потому что тут даже изначально канальная скорость была выше в 688, но как только мы отдалились в зону 2, то есть это самая дальняя зона, которую мы вам показывали, то у нас получилось, что у нас даже по DBM, мы DBM-то вы поняли, да, для чего? Мы смотрели просто коэффициент падения, насколько падает, то есть чтобы не было исключить погрешности и исключить какие-то артефакты, да. То есть у нас получилось, что он упал по мощности меньше, чем, допустим, десятка, и показал скорость больше 1482 на 1020, чем десятка. Это в средних тестах. Хотя все опять же укладывается плюс-минус 50-100 мегабит. Мы хотя и делали ряд тестов, чтобы потом вывести эту среднюю. В принципе, я вам скажу, то же самое получилось. Но тут у нас получается зона 2.4, да, там она получилась лучше. При том, что она базовая у нас была 349, меньше, чем у, допустим, десятки против 414, то у нас получилось тут 260 против 233. То есть он конкретно, у него потеря скорости при отдалении была меньше как на зоне 2, то есть на отдалении, так и на этажности. На этажности и в 5, и в 2,4 ГГц семерка себя показала лучше. И тут еще не все. Вы же понимаете, что если сравнивать у нас $142 и 280, то он практически в 2 раза дешевле. В 2 раза дешевле мы имеем с вами роутер, который фактически имеет примерно такие же скорости, примерно такие же канальные скорости. Ну да, он не имеет LAN-порты. Тут если сравнивать LAN-порты, тут в десятке есть и 10 гигабит, и SFP-шки, и все очень-очень красиво. Но, извините меня, у вас есть дома 10 гигабит? Вы готовы $280 переплатить за 10 гигабит? Вам не хватит портов, допустим, тут 6 у нас портов в общей сумме, там 4. Вам не хватит 4 для того, чтобы развести? Купите себе Switch. Агрегация есть у обоих роутеров. И тут разница у нас всего лишь выступает в том, что если у вас есть NAS сервер на 10 гигабит, то да, это десятка. Но если у вас NAS сервер есть на 2,5 гигабита, либо там компы 2,5 гигабитные, то я не вижу смысла покупать чего-то больше и дороже, чем BE7000, с учетом того, что в среднем он себя показал по покрытию лучше. Вы понимаете, что эти оба роутера, они просто-напросто офигенские настолько в плане покрытия и в плане поддержки количества устройств. Многие могут сказать, ну блин, вот десятка, она же, наверное, больше устройств покрыт. Секундочку, а вы знаете, сколько семерка покроет? Там больше 200 устройств, она спокойно. У вас есть 200 устройств дома? Не смешите меня просто-напросто. У меня есть товарищ, который живет в Днепропетровской области. У него большой дом, трехэтажный. Он покупал 2 раза, менял меш-системы Asus, при том, что оба эти роутера поддерживают меш-системы до 10 точек доступа. Он менял Asus, потом купил один раз семерку, вот 7000, поставил и забыл. Говорит, у меня покрытие везде, все, я забыл. Некоторые пытаются сказать, что вот 30 dBm роутер, а устройства-то у нас европейские, они не такие, да любые, им же еще достучаться надо. Так в том-то и дело, у них на загрузку будет больше не принимать, на выгрузку им достучаться будет сложнее. Но это все равно они будут достучаться до него с более дальнего расстояния, чем вблизи. Это факт. И мы с вами имеем вот такой вот результат. Хотите, перемеряйте, хотите, спорьте, хотите что угодно делайте, но для меня 7000 является вот, за $140, ну даже вот я вам уже говорил, ссылки в описании под видео, вы можете пойти сами, ну или QR-код опять, вот я вам сейчас покажу, сосканируйте и будет вам счастье. 7000 конкретно это выбор в текущем вот времени по мощности, по покрытию, по соотношению цены и возможностей, потому что 10 гигабит я не представляю, как их развернуть в домашних условиях. В общем-то, с вами был Bubble на канале Технозон. Пока.